Но вот уехал, даже не простившись, не заглянувший на пирожки, в объятиях дня меня забывший, в объятиях сна ко мне остывший, оставив рюмку красного вина, ты, чуть касаясь пола, еле слышно, исчез из поля зрения зрачка. В моих словах, возможно, что-то было лишним, но если это так, меня простишь ты? Пирожком с картошкой угостившись, подаришь мне свой безрукий взгляд? И с каждым шорохом, приникнув ухом к щели, примкнув усталый взор в дверной глазок, лелея силуэт твой чистый, нежный, я жду сверкания линз твоих очков, полуслепых, полуоткрытых, прелестных полукруглых форм, твоей оправы золотистой, размытой утренним дождем. И, ощутив ладонью чистый шелк твоих вьющихся волос, я не забуду взгляд лучистый, принадлежавший мне одной. Согрев в ладонях моей кисти, ты вновь останешься со мной, далекий, в то же время близкий, да более светлый и родной.